Как-то два и по-разному час показывает. 31, наверное, ближе. Разминка команд «Маяк Диадема». «Маяк Диадема», Настя, приветствую. И приветствую Судейскую бригаду также. Еще раз наша «Петрынка» хоккеистов, И лично моя Валентиновича Влада Ильиных, но я так еще что-то понимаю, что еще кто-то где-то с чем-то у кого-то поэтому, привитание всем да, ну, Влад Ильиных серьезно пострадал Может, в авиакатастрофе ну, я спрашивал я что нужно, Влад то ты пиши, говори, звони, наши Но координаты я есть, знаю, да. Что ему а Валентинович там рядом. Где, где звук, а, правда? он знает, что требует. Валентинович знает, что требует. А травматологию. Ну травматология, да. Первый или что... Ну, надо спрашивать сейчас, пока а, он напишет. Там. Так что подобайте и Петрымка. Ну и диадема уже подарите игру сегодня Владу, только успешную, да, хочется, а то вдруг, как, как в 2021 году, 0-4 после первого периода было, я что-то запомнил. Ну, было дело раз, 2 листопада была игра. Ну, в чью пользу? Не в Диадем, Маяк тогда играл в а, то есть не в диадему. Да. Хорошо. Орешка также готов, запутался и все. будем посмотреть, как сегодня пройдет наша интересная игра. Будем надеяться, что цикала.